Друзі, зараз я вам розкажу, де найкраще відпочити у квітні на початку травня. Ще рано в Європу, Туреччину і Чорногорію, але зараз саме сок поїхати в Єгипет. Вже не холодно, ще не жарко, а ціни саме смак. Але тут має бути безвітряний регіон. Чому? Тому що саме в березні-квітні в Єгипті бувають такі вітра, що може ще заворачуватися. А В цих серіях з декількох відео я вам розкажу про одне із самих найгарніших місць в цьому Єгипті і в той же час найкращих для відпочинку. Найгарніших, тому що тут. Найширші і найбільші пляжі піщані з піщаним заходом, і в тому числі коралові рифи. Тобто, це супер унікальне поєднання для Єгипту. А найкраще відпочинок, тому що на ранковій пробіжці або на вечірній романтичній прогулянці ви зможете на власні очі самі без турагентів, без блогерів побачити пляжі і територію різних абсолютно готелів, які знаходяться в цьому місці. Так, друзі, ну і вибачайте, що не солов'їною. Деякі відео з цих були записані трохи раніше. Так що пристібайтеся, познали. Александр Океанский. Смотрите, какие диванчики. Я от них кайфую. Просто обалдеть. вообще кайфую от этого отеля. Итак, какие серии вас ожидают впереди? Первое, ребята, будем разрушать мифы, стереотипы о том, что только шарм шейх единственное место для отдыха зимой. И там тоже все очень относительно. Об этом будет далее. Смотрите, будет отдельная серия. Сегодня мы тоже затронем эту тему. Хургада регион. Это одно из самых безветренных мест во всем Египте, но опять-таки все относительно. Место очень уникальное. Чем? Почему я сюда, собственно говоря, поехал? Значит, мы хотели уезжать из Анзибар, из Шри-Ланка, и Марсала. Братцы, вот это виллы, кстати. Мы в отеле Вот это на первой линии виллы со своими бассейнами. Вообще, отель бомбический. Серия обзор на отель выйдет чуть попозже. Вы все это еще увидите. Так вот, можно ли ехать в регион Хургаду зимой? И в принципе в Египет. Да, можно и даже нужно, но нужно знать места. Как в самом шарм шейхе есть 3-4 безветренные бухты, относительно безветренные, так и в районе Хургада есть несколько мест относительно безветренных. Причем для меня Хургада круче, чем Шарм. Он нам уже чуть-чуть поднадоел. Некоторые не хотят ехать в Хургаду, потому что здесь, ну если жить в самой Хургаде, в тех отелях, местный колорит, шарм более так сделанный под вот, цивилизацию, тут же типа чуть-чуть не так. Вы понимаете, о чем я говорю, отдельно еще будет у меня съемка Хургады, там вы это все увидите. Уникально в чем? Не только своей безветренностью. Здесь есть подводный мир, которого нету даже в шарм шейхе Почему? Потому что в Шарме ты выходишь, отвесная скала, 5 метров вправо проплыл и 10, 5 метров влево. Посмотрел на этих хирургов однотипных. Два метра від пірса відплили, далі ті свістять, все загорожено, Ти плавати більше нігде не можеш. Так, звісно, не всі такі готелі в Шармешейхою. Є ось, наприклад, таке знімав до міна в в із своїх часаних поїздок в Єгипет. До речі, в тій поїздці я самостійно побував в чотирьох різних містах Єгипту і Каїр, в тому числі, і в семи різних готелях. Один. Це був Треш. Я ще про це все відео викладу на каналі. Чесно вам скажу, стрьомно одному здесь. Ріміна Король Бей. Зараз бачите, зі своїми шикарними та ж піщаними пляжами, рифами, але це скоріше виключення, аніж правило. Поєднання рифу, плюс піщаного та ще класного пляжу це рідкість чорношей. Далі, а, чим унікальна, що ця бухта, крім підводного міра? підводний мір який? Я вам отділу зніму покажу. Але коли ти пливеш по пісочку, піщаний заход, піщані пляжі, широкі пологія класні, ти заходиш. По песочку, заходишь в этот пляжик, и дальше глубина постепенно набирается. Где-то ты видишь кусочек рифа, живого коралла. Там одни существа, там другие, там третьи. Рыбы тусуются, разные, которых я не видел в шарме. Это настолько интересно. Потом отдельно идет глубина как заглубление постепенно. Там какие-то существа живут, не черви, какие-то толстые, вообще непонятно, что там. То есть, помимо безветренности, помимо уникальности самого региона, потому что это не сама Хургада, а ниже. Мы любим природу, мы не любим города. Еще это второй фактор. И фактор третий ⁇ уникальный подводный мир. И фактор четвертый ⁇ одни из лучших пляжей, наверное, во всем Египте. Это правда. А фактор пятый ⁇ ребята, здесь находятся одни из лучших сетевых отелей вообще, в принципе, в Египте. Не только в Египте. Мы в отеле Sunrise. Здесь же находятся отели Jazz. І так, друзі, що ж це за регіон? Зараз я вам назву, але поки що аналітично даю вам, як ви любите виженку, проміжні підсумки. По пунктам, поїхали. Перше, безвітряне місце і бухта. Причому бухта величезна, маленька, тобто ви бачите відкрите море. Друге, ціни дешевше, ніж шармів, саме в цей період року і в цьому регіоні. Дуже часто так трапляється. Третє реально унікальне поєднання піщаних пляжів і рифів, що для всього Єгипту велика рідкість. Ну, смотрите, оно большой, полноценный, чисто классный такой заход. То есть с детками купаться можно, сами можете заходить, плавать. И вот там, ребята, там живет нечто. Смотрите мою серию, где я показываю подводный мир, обзор, что здесь в этой бухте есть. Вы обалдеете. А ви думали в Хургаді нічого немає? В Хургаді може і так. Ну це ж бей, це відділене государство. Бонус. Причому не просто піщаних пляжів. знаєте, як там в шармі заходик 2х2 метри і це вже називають піщаним пляжем. А саме дно корка Коралла. Ні, тут реально ще і під, під водою той пляж продовжується, піщана його частина. Тобто пологі піщані заходи. Самі пляжі на деяких готелях є широкі. І в принципі, вся ця пляжна смуга тягнеться по всій бухті. І в наступних серіях я вам покажу цю бухту. Я пройдуся, зроблю експерименти, пройдуся від її початку до її кінця. Вона дуже длінюча і величезна. І ви це все можете зробити самі. І це просто величезна екскурсія по місту, безкоштовна і просто бомбічна. І відповідно з чого виходить пункт наступний: це унікальна пункт Четвертий, унікальна можливість подивитися пляжі багатьох готелів. Ви ж їдете перш за все для чего? На море. На морі що одна з головніших must have це пляж. йо, а что это такое? Охренеть. Бля, ребята, вон охранник. Вон охранник. Нас увидит. Сейчас я вам показываю, в принципе, первое обзор пляжей, как таковых отелей в этой бухте. И второе безветренность. Ребята, я еще такую Я пробрался на територію отеля Jazz. Смотрите, кто хотел бы здесь отдыхать. Бомба. Просто квас. Почему ми не поїхали в саму Хургаду в Альбатроси, либо в Сентідо Мальмук Санрайзе, які з Сентідо рядом знаходяться одна територія. Це одні з лучших готелів. Штайгенбергер. Ми хотіли поїхати. Ну бонус, бонус території одразу багатьох готелів можете ви побачити. Так, коли не на всі готелі зайдете, вас не скрізь запустять, але більшість ви будете бачити, які в них пляжі, яка в них територія і так далі. Тому тут вам не треба ні блогери, ні турагенти. Ви зробите собі офігенну екскурсію самі для себе. Більше того, у вас буде просто бомбічне місце для відпочинку або ранкових пробіжок, або вечірніх прогулянок. Причому бухта настільки велика, що вам вистачить часу або декілька вечорів або днів, щоб ходити і дивитися. Я ж не ожидав, що здесь на Форт Робеска пляж гектарами, а реально піщаного заходу, як у нас, нету. Ну, є містами. А далі все коралове корка, плюс починається рана уже ті скали подводне, ну це і інтерес. Плюс можете наробити собі офігенних відосів і сказати, що ви побували за одну поїздку, там 10 готелях чи 15. Ну це жартую, звісно, але можете і там побувати, не захочете їхати додому. До речі, а які саме там готелі в цій бухті? Більше з них я пройшов самостійно. Ви побачите, зможете в наступних серіях. Я зроблю спеціальну вижимку, буде для вас цікаво. Ну і пункт п'ятий це поєднання з природою. Максимальне, саме в цьому регіоні, щось схоже в марсаламі. Тобто, з одного боку, пустеля, безкрайні простори з іншого моря. Це просто шикарне відчуття. І я одразу знаю, яке у вас зараз буде питання. Слухай, тут же немає цивілізації, нема куди вийти. Знав, що ви це запитаєте, тому відповідь на це питання ви отримуєте трошки далі. Все це вирішується елементарно, плюс є дуже класні лайфхаки і місця, куди можна доїхати і дійти. Про це розкажу трошки далі. А поки Ну, Бухта Макаді-бей це 30 км 35 вниз від самого міста Хургади. Єкілька міст. Це Макаді-бей, Саль Хашиш це дві бухти ниже самої Хургади. Если мы берем конкретно Макади Бэй, это бухта наполовину непродуваемая вообще. То есть вот есть какой-то ветерок, но такой же ветерок есть и в бухтах шарм эль шейха которая называется относительно безветренная. Это относительно. У меня есть параллельно сейчас находятся ребята в Наамабей, там дуют похлеще, чем здесь. Хотя Наамабей считается самая безветренная бухта. Море теплое. Здесь же целая бухта у нашего отеля. В Санрайзе самый лучший пляж Макадибе считается один из, потому что там дальше есть отель Тиахайс и джазы, сеть джазов, кто понимает, джаз Макадина и так далее. Вот эти отели там тоже есть относительно считается неплохой пляж. Но заход в воду у нас один из самых лучших. А во всей этой бухте Sarmaчеek мы категорически ехать не хотели, потому что он уже нам, честно говоря, надоел, во-первых. Во-вторых, неинтересно плавать вокруг одного и того же рифа, только в разных местах далеко не уплывешь. 10 метров вправо, 10 лево. Да, есть исключение некоторые бухты, но там отели совсем не того уровня. Допустим, на Амабай вроде безветренная бухта, но те отели, которые там есть, это, ну, для меня это швах. Вот, я начал искать какие-то интересные места. Естественно, приоритетность была в безветренной бухте. И сразу 90 отелей, отелей, остального региона Египта, кроме Шарма, это Хургада, там есть Дахаб, допустим, и Марсалам просто улетает. Вот, ну, Марс уже отпал у нас был, оставались только регион Хургада. Но где вы в Хургаде найдете безветренную бухту, считается, что это как, в принципе, сам по себе ветреный регион. Тут Сашка занялся вопросом, начал изучать его сам. Есть два места здесь, в этом регионе, южнее, в сторону Судана, 30 километров от Хургады. Это Саль-Хашиш и бей. Я начал мониторить потом эти бухты, в них отели. Не каждая из этих бухт, точнее так, каждая из этих бух непродуваемая относительно только наполовину, потому что остальная часть полумесяца уже попадает туда с моря более там ветер. Здесь же мы с одной стороны горы нас защищают от ветра условно, то есть не так будет. С другой стороны вот эта бухта, которая идет полумесяцем. Я начал искать там отели хорошего уровня более-менее по адекватной цене. И вот тут началось самое интересное. В бухте Сальхишиш были в том месте где она относительно не продувается были только несколько отелей один из них очень просел по уровню и это не секрет многие отели египта даже некоторые отели сети альбатрос просели очень сильно по питанию по сервису экономят на подогреве воды в бассейнах аквапарках и так далее это для меня было важно у меня был целый ряд критериев, о них я сейчас расскажу Остальное, остальные отели которые там были в относительно непродуваемой части были просто по заоблачной цене и мы хотели поменять вообще формат пляжа. В принципе, нам хотелось, естественно, широкий пляж с песчаным заходом. Не относительно песчаным, как вам а рекламирует, а вы приезжаете а там каменистое одно ну, либо кораллы замерзшие, и оно, вода там чуть ли не коричневая из этого кажется. А реально песчаный пологий заход, такой как нам Абей, допустим. Для сравнения просто, кто понимает. Это первый был критерий. У нас не постанова, у нас реальная жизнь. И все косяки Талии показываем тоже. И отзывы людей, честно. Поэтому, короче, мы от а, региона Хургады, да? да и что-то да? новое, потому что Шарми уже все видели, ну, как бы уже надоело. Да, Новый том, регион, да. новые... Ребята, так, а что а вам, не, не было страшно поехать, ну, вот, говорят же, Хургада, самый Ветри, продуваемый да. регион, и зимой О, вообще нет, сюда не О, Сай, Ну, типа, типа скажем так, типа, на бум мы решили, чтобы для личного опыта да, была у нас... Понять и увидеть, что это была, была, была именно зимняя, потому что я, я как-то был, короче, в Хургаде осенью, ну, это был, скажем так, еще типа теплый, короче, сезон, mm -hmm. а зимой, и мы Мои близкие, никто не был, поэтому мы не знали. Ну, как бы там читаю отзывы в интернете, это одно дело. Но один их мы этот отель почему выбрали, то лишь нам его никто не рекламировал. Я чисто зашел на, на какие-то какие форумы, именно в Биллс. Э, в дальнейшем э, океанские все путешествия группа Лайберия. Ну, отныне отныне конечно, только от туда. Буду буду, буду знать. Ну, только Санрайз, Зимой, в январе, в феврале только Санрайз очень отлично. Именно говорит, типа северная часть бухты, это, то бишь это форт Арабеска. Вот следующий. Да, форт for, Арабеска. For и, и Sunrise, да, говорит, типа, если Но... будете ехать, выбирайте именно эти, отели, это а Макади Бэй. Там еще типа в Сома Бэй там что-то есть, какие-то тут, ну... Сальхашиш. Какие-то типа были тоже там отзывы. Вот. Ну и ну и, ну, и все. Я открываю ту лабранту, понимаю, что это одна Продуваемая. Но если южная, но это южная часть, да. А это получается у нас, короче, северная сейчас. Я думаю, ладно, мы это как едем первый раз. Возможно, Вика. и так будет холодно. Думаю, уже, короче, рисковать не будем. Будем брать скажи в север. Скажи, скажи чем понравилась тебе Лабранда? Ты вот смотрела, мы с тобой прошлись. Чем ты так впечатлена от Лабранды? Короче, ж по набережной обошли все эти отели. Вот эти джазы, которые тоже все хвалят, мне руководитель говорил за джаз, мне вообще не понравилось. Саше понравилось там очень зелено, много кактусов. Территория ну, бомба, для джазы меня, это, меня бы, впечатлили показатель, очень сильно. но ну, не такой, показатель на который акцент можно делать. а лабранда он какой-то такой романтичный, там такой, ну э, такие, не знаю, зонтики проще, чем здесь намного. Ну, так, э, ну, я же говорю, какая-то такая дух, дух да, романтики. Бухты, скажи. А насчет бухты, вот, допустим, здесь у нас стоят корабли. Мне это не нравится. Ну, да. А там открытое море. Во, ребята, это единственное, Во, что это мне такая тоже такая здесь -то не нравится. Везде. Я не люблю отдыхать и плавать я с металлоломом. Вообще, это мне просто фу. Отражает. Ну, это вот, это вот и было в отзывах минусе, что здесь, короче, именно вот в этой бухте, возле отеля, что здесь, скажем так, типа причал. Вот вы ждали единственный минус этого пляжа. Я вам его озвучил. не я, И Виталька. Fica. Что оно, ну понимаешь, что там круче, чем здесь. Вот вид, но, меня, вид. но меня на самом деле, вот именно этот элемент он меня не э, на, напрягает. Смотри, <звязано> там мы дошли к лабранде, что мне понравилось, две вещи. Первое: две штучные такие бухты-лагуны. То есть мы и так в бухте, а у них свои какие-то такие мини-лагунки сделаны. Бухточки, да. Да, бухточки. Это очень тематично, романтично, уютно, классно. Это первое, второе. Сразу идет открытый выход в море. То есть, если вы посмотрите, вот здесь у нас, а нас чувствуешь себя как реально в бухте. А у них из этой бухты, вот там. Вот, это в конце за стелой. Вот, вот так вот идет бухта полумесяцем. Там Клеопатра, Джаза. Кто не смотрел серию обзоров по Макаде, посмотрите у меня на канале. И вот дальше за ней идет Лабранда. И получается минус в том, что бухта продувается очень сильно. Ну, сейчас, кстати, смотрите, интересная еще штука. Вот оттуда, туда ветер дует. Вон Стелла Димара, понтон длиннющий. Вон понтон Клеопатры, и вот туда, вот так вот это все дело может задувать ветер. Кстати, смотрите: утром сегодня был ветер, сейчас ветра нету. Если и дует, то самое интересное дует вот там, где э, ветер, где дует, дует там, где как раз отель. Непонятно почему. Как бы рядом, но вот здесь, смотрите, практически ветра нету. И еще одно: сегодня первый раз меня вы спрашивали про отливы. Первый раз я реально увидел отлив. Смотрите, вот где была вода, видите, вот это темное дно. И а цицки у него немає. Что такое футболист? Цицки немає. Плоский. У меня хоть и барило висит. И вот такие, знаешь, у всех привет. Ну что, можно Косы, косы. А вот так. И по. Остановка по кайфу. Я тебя поцелую. Офигеть, смотри. Пим -пим. Да блин. Да. Я А ну, кстати, дай тень, совсем по-другому смотрится. Не-не, руку, да, во-во-во, да. Обалденно, мне очень нравится эта туха. И так, покажи. а да нет, такой. то некрасиво, то вульгарно. А вот это классно. И зайчика, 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 зайчика. Это а, нога белая. Нога. Зайчика. А И вот, это... а вот это вам как? Епала жаба гадюсик. Ты понимаешь, что? Это. Мы находимся в бухте Макади Бэй. В ту сторону пошли другие отели сети Джаз, Клеопатра, Стелла Димара и Лабранда. В другую сторону пошли Прима life Сан Винг, Макади Спа и Форта Арабеска. Чистейшая вода, песчаные пляжи, рифы в то же время. И, конечно же, отель, оазис, такой островок с уникальным сервисом. Для нас вика как для любителей природы, вот именно вот это уединенность с ней, это что-то уникальное. Посмотрите, там горы, я не знаю, видно ли вам или нет. Очень красивый открывается вид из балконов и возвышенности отеля. Здесь главный въезд. Туда пошла дорога на одну часть отеля, как я сказал, туда на другую. И в ту же сторону выезд на Кругаду. вы знаете, вот в таком месте я реально хотел очутиться. Я ощущаю себя вот и в пустыне одновременно. Вот это ее бескрайние просторы. Там дальше идет реальная пустыня. Все, здесь нету. Идет одна дорога на Марсалам. Относительно, и по большому счету, больше нету ничего. Я хотел организовать себе туда какую-то экскурсию, вылазку. Это сделать сложно, потому что сами местные, я с ними общался, со многими уже познакомился, говорят, что туда идут либо с бедуинами, либо с очень хорошими знатоками, потому что просто можно потеряться, особенно остаться без воды. Теперь, если вы спросите, а, как же быть? У нас же нету здесь благ цивилизации. А, зачем такой отдых, так далеко от города? Ну, во-первых, я сразу хочу сказать, что отсюда вы можете заказать маршрут э, такси на, до въезда в Хургаду и доехать до такси Юбер либо Крим, доехать за 4-5 долларов до Сензамола. Мола. В Сенза Моле вы найдете абсолютно все, что вам необходимо. Фрукты, овощи, креветки, косметику, там есть государственная, так называемая государственная аптека. Купить все бальзамы, эти шампуни Ватика, все мази, масла. И все это вы купите по ценам адекватным, фиксированным. То бишь, вы получаете в том числе мобильную связь, Креветки вам там пожарят. То есть вы получите полный набор, все, что вам необходимо купить, и по адекватным ценам. Если же вам нужно выехать в саму Хургаду посмотреть, вы можете заказать либо трансфер, либо взять экскурсию, так называемую бесплатную обзорную. Понятно, вас там будут возить по злачным местам, чтобы что-то покупали. Можете ничего не покупать. А можете взять сами такси, приехать в центр Хургады в одну сторону, я не помню, там будет вам где-то 7 долларов, может 10. Не, 7, наверное, 7 долларов где-то. А, приехать, посетить рыбный рынок, широтон, мечеть посмотреть, бухту Марину, погулять и вернуться назад. Но здесь, то есть все блага цивилизации вам доступны. Но здесь, когда мы приезжаем, мы с Викой так не любим, приезжать с города в город. Мы любим приехать, чтобы было уединение полное с природой. Для нас первична природа в познании любой страны. Причем и море, и горы, и пустыни, и все вместе взятое. Подводный мир. есть здесь свои рифы, свои не... обитатели морские. Я видел мурену, скатов, плавал с черепахами, больших рыб. Все это здесь есть. Вы потом увидите. Можете открывать предыдущую серию и смотреть. Бухта теплая, не продувается. Вот эта ее часть полностью. То есть я понял, выбор отеля я сделал не зря. Этот не зря я два месяца лопатил всю информацию. Просто идеально песчаное дно. Заход с постепенным углублением. Там дальше рифы кораллы, подводные скалы очень будет интересно. Видел громаднейшую мурену, будьте аккуратны. Она живет в одной из этих скал. Также плавал с черепахой. В общем, пляж реально одни из лучших. Один из лучших. Еще знаете, что мне нравится? В этой бухте Вот эти песчаные пляжи В принципе, которые везде Вот эти песчаные заходы в большинстве своем И вот такие пляжи Без глубины, сразу бездны Приезжаешь в Шарм, вот эти волны Этот понтон Все туда прыгают Ор, сказ, гул Течение сильное, как правило Сразу глубина А тут идешь по пляжу и прогуляться ездишь И слышишь вот эти звуки моря очень необычное место. Кстати, здесь осьминога большущего видели. Ребята, сегодня плавали, вот здесь погружались. На стыке нашего отеля и Форт И да, Винкуник здесь был.